Вставляем рекламу, нажимаем на крестик в верхнем правом углу. Внимание, пожарная тревога. Всем срочно покинуть помещение. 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 Все шагом, друг за другом идем. Ты нормальный? Где твой учитель? Скорее, по 2 человека. Чего он Вон они бегут. Секундомер включаю. В любой ситуации нужно действовать быстро, но не создавать ажиотаж. Сейчас в школу заходим к тому же выходу, по какому выходили. Понятно? Да.
Строим за мной, ребята. Вот два. Строим за мной, вот два. Вы что, вот сходили? Так, ребята, быстренько, быстренько. Да, Ириной Витальевной. Молодцы!